Добрий ранок, шановні друзі. Сьогодні поговоримо про такий чудовий вид спорту, як Тхеквандо у Київській загальноосвітній школі номер 76 Розташувалася секція з цього виду спорту. Секція прославилася тим, що в ній тренуються відомі на всю Україну спортсменки Ганна Сорока та Ірина Ромолданова. І сьогодні у нас в гостях їхній тренер, заслужений тренер України з тхеквондо Олег Нам. Олеже В'ячеславовичу, доброго ранку. Доброго ранку. У вас тренуються такі відомі спортсменки, призери чемпіонатів світу, Європи. Як вони до вас потрапили, з чого все починалося? Історія приходу кожного спортсмена він унікален. Тому що, знаєте, як один ребенка. Загоревшись как-то голливудскими боевиками, ему захотелось тоже научиться точно так же э, владеть э, приемами как э, герои этих фильмов. Э, второе, только потому что в школе часто пристает и им захотелось поправить здоровье и изменить ситуацию в корне. Э, в данном случае мы э, озвучиваем девушек. Ну, девушки с какой целью. Тянутся, тянутся в секции ⁇ Восточный набор ⁇ Вот я, знаете, как я говорю, бытует мнение, что э, это удел, восточный набор, это удел прежде всего мужчин. Ну, я хотел бы поправить э, уважаемых родителей, что прежде всего девочки идут с такой целью, что, знаете, э, их окружают... Э, типы положительных мальчиков и девушки для себя уже сделают определенную планку и в ее жизни уже их будут сопровождать именно знаете как положительные типы которые чего-то хотят добиться в этой жизни потому что как правило восточные наборства они приобщают делают ребенка целеустремленным усидчивым учат добиваться цели которые они перед собой поставили ну и плюс еще один критерий, наверное, желание похудеть. Знаете, такая вот Вот у вас болезнь такая 21 века. Анна Лихоманова, вообще Од, не помню. Да, одна из них такая, которая вот пришла именно с этой целью, э, сбросить вес. И стала чемпионкой Украины. Да, ну с, как она пришла, она поставила в известность. То есть меня как бы большой спорт не интересует, э, великие результаты не интересуют. Мне хочется просто подкорректировать фигуру, э, сбросить вес. С этого, в принципе, и началось. Ну, и незаметно у нее стало получаться. Заявили на соревнования. Правда, первые соревнования мы в сухую пролетели. Но в девушке, знаете, вот загорелась такая вот искорка, как говорят. Из искры возгорится пламя. И вот в том году Аня стала чемпіонкою України по дорослим і виповнила норматив мастера спорту України. І в этом году вошла в состав національної сборной категорії категории 57 кілограм. Ну от давайте сім. Зараз... Ну, все ж таки свою ціль вона виконала, так би мовити, змогла схуднути. А що? Шановні друзі, давайте подивимося зараз, як тренуються діти у секції Олега В'ячеславовича в школі 76 шостій. До вашої уваги невеличке відео. Далее. И стали в места. на Для чего? Если риск навалится. Продовжуємо наш діалог з Олегом Намом, заслуженим тренером України з Квондо Олеже Вячеславовичу. Нинішньої суботи ви стартуєте на турнірі класу А міжнародних змаганнях у Швеції. Що за змаганнях, то туди їде від вашої секції. Да вы очень хорошо информированы. Вот в тот момент, когда наши уважаемые телезрители будут смотреть этот репортаж, мы будем находиться в разминочном зале и буквально через полтора часа э, будет стартовать э, будут стартовать эти, э, э, эти международные соревнования, где мы будем отстаивать честь и достоинства нашей страны. Кто будет участвовать на этих соревнованиях? На этих соревнованиях будут участвовать действующие олимпийские чемпионы, призеры чемпионатов мира, члены сборных стран. Там будет порядка 28 стран задействованы, как спортсмены с Латинской Америки, с Европы и Африки. Африканский континент, там тоже будут спортсмены. И будут представлены достаточно з хорошими составами, где мы проведём разведку боем. Перед Чемпіонатом світу. А, ну, до Чемпіонату світу ще далеко, но команди уже стали готуватися к нему. Е, виказали будуть олімпійські чемпіони, е, власне, сильні досить спортсмени, які цілі ставите перед своїми учасниками, спортсменами, що туди поїдуть. Е, наче от, Если вы, начинают выступать олимпийские чемпионы, действующие которые стали олимпийскими чемпионами на Олимпиаде Лондон-2012, это уже означает, что а, олимпийский цикл начался. И что вот эти вот чемпионы после этого -то короткого отдыха а, они начали свой цикл, начали подготовку к чемпионату мира. И, конечно, сейчас будет интересно посмотреть на этих спортсменов, а, в какой они форме. Это сейчас Первый первый этап. В этом году это первые соревнования такого уровня. Это вот февраль, февраль месяц. И, конечно же, многие команды стараются сейчас попасть на него. То есть посмотреть это после отдыха, что у нас осталось. И, конечно же, мы тоже едем туда посмотреть и проверить себя в боевой обстановке, в какой форме сейчас мы находимся. А кто конкретно едет в Швецию? А конкретно едут в Швецию. Это... Учасники, учасники Чемпіонату міру, Рамалданова Ірина і Сорока Анна. Тобто, і чемпіон України паніорам Бібік Максим. в категорії до 55 кг. Що ж, побажаємо вам там успіхів. Я хотів повернутися до вашої секції що у 86-й школі. 76-й. Так, так. І наскільки знаю, там є якісь проблеми зараз. А, Конечно же, как бы, ну, как знаете, как говорится, в любом искусстве э, существуют определенные нюансы, которые нужно пре преодолеть. И знаете, я как говорю, э, тяжело учение легко в бою. И у каждого, знаете, как вот есть свое учение. У тренера свое учение и у ученика свое учение. В данном случае моя задача э, наладить тренировочный процесс для своего спортсмена. Потому что спортсмен об этом думать не должен. Спортсмен должен, чтобы качественно подготовиться, спортсмен должен прийти в хорошо оборудованный спортзал, э, именно в то время, которое, которым он привык э, заниматься, и работать именно на том оборудовании, к которому он привык. То есть, как бы, вот смена даже помещения, вы знаете, уже перенастраивает их биологические часы, и они уже совершенно начинают по-другому работать. Вы знаете, как вот смена обстановки, когда вы привыкаете вот к тем вещам, которые вас окружают. В нашем случае проблема заключается в том, что мы занимаемся в обычной средней школе Святошинского района. Даже когда вот мои девчонки становились чемпионками Европы и приезжали журналисты, и они хотели увидеть э, высокооборудованный специализированный зал тайквондо, то они удивлялись, как это нам удалось как бы, на голых стенах, э, на асфальте и бетоне э, выбить из колеи как бы, первых номеров, грандов европейского тайквондо. Ну, это чемпионы Испании, э, чемпионы Турции. Ну, представьте, стать чемпионкой Европы это означает, что ты должна обыграть обыграть э, всех этих чемпионов. И нашими усилиями, усилиями меня моих спортсменов три раза звучал гимн Украины, три раза поднимался флаг Украины, три раза вся Европа э, слушала стоя э, гимн Украины. Э, я горжусь. Э, заслугами своих детей и, и то, чего они смогли добиться вот за этот за этот период и самое главное, что э, эти девочки я свято верю в это и мы это докажем э, они могут стать чемпионками мира они, потому что перед нами поставлены задачи. Мы доказали не. три раза, что мы способны конкурировать со спортсменами высокого уровня. Как правило, на чемпионатах мира доминируют спортсменки с Европы. Если мы стали чемпионами Европы, это означает, что у нас очень хороший и шанс выиграть чемпионат мира. Самое главное, чтобы нам не мешали, не мешали готовиться к этим соревнованиям. В данном случае проблема состоит в том, что в данной школе, где мы занимаемся, добавили восьмой урок. И это означает, что все секции, которые занимаются до нас, они сдвигаются на полчаса. И ну, у нас самое позднее время... То И вам не выстачает. 18.00, 21.00. Но по законодательству Украины мы не можем заниматься... Как бы, Ми можемо займатися тільки до 21.00. Тобто 21.30, тобто, це по законодательству запрещено дітям знаходитися в спортивному залії школи. Ну Банас... да. Давайте якраз зараз подивимося на ваших дітей. У нас є невеличке чудове да. просто інтерв'ю те, що нам наговорили ваші діти. Плавно невеличкий сюжет. Ця програма дає силу. Є ті люди, на яких хочеться рівнятись. Є. Мені подобається, що, що там, там можна захищатися, вчитися захищати себе, коли тебе ображають. А ким хочеш стати, коли Саме виростеш? Олімп... Олімпійською чемпіонкою. Олімпійським чемпіоном. Олеже В'ячеславовичу. Буквально останнє запитання: з якого віку можна починати займатися тхеквондо дитині. Вы знаете, вот, э, это, наверное, такой вот извечный вопрос и самый распространенный вопрос, с какого вот, знаете, как возраста можно заниматься ребенку э, данным видом спорта. Ну вот. вот мы зараз побачили, что тут есть еще с детсадка. Да, есть с детсадка. Вы знаете, я вот, вот приходят родители, вот, хочется не ребенка, а хочется очень папе, чтобы вот, ребенок обязательно занимался восточным наборством. вот Ему хочется, чтобы его ребенок рос крепким, сильным. Но ребенок, когда приходит 4 в 5 лет, вы знаете, вот... Ему хочется в тренере увидеть не тренера, ему хочется увидеть в нем, знаете, как все, что угодно, кроме тренера. Вот с ним нужно больше, знаете, как вот играть, его нужно вот веселить, потому что э, ребенок в таком возрасте, он пойдет в ту секцию, где он приобретает позитив, знаете, вот ему... Да, ему Да, и поэтому э, в детских группах у нас тренировки, они основаны, там много очень игровых моментов, где э, ребенок, играя, посягает глубокую философию Востока, потому что э, более к зрелому возрасту, знаете, вот я как считаю, что в моем случае э, восточные единоборства вот, в чистом виде, они вот, должны начинаться где-то с более сознательного возраста. А сознательный возраст у каждого ребенка, он приходит индивидуально, потому что каждая личность, понимаете, вот каждый ребенок, это, э, это индивидуальность, и каждому нужен, как говорится, свой ключик, знаете, как свой подход. Але ви його можете знайти підхід, так би мовити, до кожного. То шановні батьки, 76-та школа. Приводьте своїх дітей. Можливо, вони теж в майбутньому стануть уславленими чемпіонами. Я нагадаю, що сьогодні нашим гостем був заслужений тренер України за Тхеквондо, Олег нам програму провів Ярослав Лех. До побачення.